Дай бог, чтоб только я заметил ваш дым. Она помогла нам, когда ты ушел. Дай сюда оружие. Нет. Кому лучше его держать? Отдай. Есть. Есть. Есть! Ну, гейша, яй-яй. Она тебя не понимает. Она не говорит. Ей вырезали язык. Но уж-то у нее есть. Эй, пожалуйста, не надо! Прекрати, что ты делаешь? Снимаю колокольчик с нашей шеи. Не трогай его! Прекрати! Скобы снять. Скобы снять! Ладно! Как ты? Хорошо. Мы можем надеть их обратно. Я не хочу. Дэвин, ты должен носить. Я не калека.